Итак, друзья, начинаем кладку камина. Камин в черновом исполнении, без отделки. Значит, вот у нас ученик печника, зовут Алмаз, хочет освоить печное дело. Парень вроде бы аккуратный, все разложил, подходит к делу досконально. Думаю, у него все получится. Ну что, Алмаз, ты готов? Да, конечно. Все, начинаем кладку. Здесь будет черновая стенка, сделана в четверть. Потихонечку камин вырастет.